Всем привет! Я, как обычно, решила снять видео спонтанно. Вот. Вы, наверное, думаете, опять какая-нибудь хрень. Вот. Но нет, сегодня будет немножко полезное видео. Я решила обделить Kia Service на 4500 и помыть радиатор кондиционера самостоятельно, так как у меня случилась небольшая беда. Итак, я решила немножко поковыряться у мужа в гараже, и что нашла? Перчатки, отвертка крестовая и ключ на 10, на 8 и на 12. А там посмотрим, что нам пригодится. Ну что, поехали! Откручиваем все, что держит наш бампер по подкрылкам. Тут вот всякие клепки есть. И болт. Вот, был болт, я его выкрутила 10-м ключиком с головкой удобнее, потому что обычным ключом здесь не подлезть. Ну и по низу все, короче, откручиваем все, что мешает снять бампер. Ну и поверху тоже. И все, короче. Так, бампер, в общем, все подкручивали, потом потихонечку, начиная вот отсюда, нужно начинать сдергивать там как защелки. Вот. И потом нужно отсоединить ходовые огни. Дальше нужно открутить усиление, гудок, датчик подушки. Вот защитные всякие крышки, они тоже будут мешать. Это проектор радиатора. Тут есть один прикол. Он двойной. Вот чтобы его вытащить сейчас, нужно одновременно вот защелки одной рукой и второй приоткрыть и потянуть вверх. И он тогда открывается. Вот. Песня подходящая, ой-ой-ой. Ничего мы не грелись. Ну, в общем, стоит немножко намочить. Вот, чтобы как-то размокло хоть немножко. А потом приступим уже к чищению. Просто такой. Так, у нас есть вот такой очиститель за 280 рублей. Сейчас нанесем. Итак, радиатор чист, я нет. Начинаем собирать обратно. И мне глубоко плевать, кто что говорит. Я красотка Белла, в кроссовках ходи. Мои все фанаты для меня каменских фэмили. Талию хочу, как у Ратаковской Эмили. Мы же все девчонки, и мы все так хотим. Ноги как у Кендалл, попу как у Ким. Попу как у Ким, попу как у Ким. Попу как у Ким, попу как у Ким. Попу как у Ким, попу как у Ким. Мужа можно белого, а попу как у Ким. Попу как у Ким, попу как у Ким. Попу как у Ким, попу как у Ким. Попу как у Ким, попу как у Ким. Мужа можно белого, а попу как у Ким. MK, K, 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 K.